Как постирать кепку? Берем обычный мешок для бюстгальтера и засовываем туда кепку любую. Можно бейсболка, можно кепку. И стираем с гелем, обычный для стирки. Ставим на 15 минут. Я покупаю обычно такой мешок в магазине, но вам нашла в ВБ. Он, в принципе, такой же. А здесь все о головных уборах и лайфхаках. Как ухаживать, как носить. Переходи в шапку профиля. Здесь много интересного.